Каждое судно, заходя в порт, принимает на борт лоцмана, опытного специалиста, который помогает капитану и экипажу безопасно провести судно и пришвартовать его. Он отлично знает фарватеры, местные течения, ветра и особенности акватории, но полная ответственность всегда остается за капитаном. Навстречу судну выходят буксиры от 1 до 3, а для особо крупных судов и до 4. Они аккуратно разворачивают судно и подводят его к причалу в нужном положении. Это ювелирная работа, требующая точной координации мостика, машинного отделения, лоцмана и всей команды. На берегу швартовщики принимают тяжелые швартовные канаты и надежно фиксируют судно у причала. После швартовки начинается подготовка к грузовым операциям. На палубу, в трюма подают грузовые автомобили, контейнеры или другие грузы. Все зависит от типа судна, его остойчивости и погодных условий, к которым экипаж всегда должен быть готов. На видео вы видите, как грузовые автомобили закреплены на палубе заходящего судна. У каждого типа судна свой способ крепления груза.